Хотел сегодня в лес. Ночь. Вот. Так. 5 ночь. Что так быстро? Ну вот. И теперь пошли. Сейчас очень рано. И мы пойдем в лес. Сейчас. Мне надо подготовиться. Ах ты. Фу. Ем чипсы 4. Вы здесь. Привет. И он уже давно приболел. Но сейчас вот именно у меня такой голос. И мы придем до 4 часа в лесу. Все. Челлендж начинается. Не знаю, что делать. Продолжаем. Ловушка. Давайте пока, наверное, будем дерево. Ой. Это 24 часа в лесу. О. Что это? Интересно. Будет. Случай. А мне сразу хочет найти еды там. Мне сегодня еду. Уголь. От тебя-то мы и добудем, чтоб не портить землю. Кто-то шахту строил, кто умер. Походу. Так и знал. Спрашивайте, как я поджегся. Стучусь.
Oh my fellas. Oh my fellas. Oh my fellas. Oh my fellas. Я думаю, давайте пока будем костер делать. И потом уже дом. Вот, скорее всего, лучше дом сначала сделать. Потом там как-нибудь уже ложиться. Без кровати. Без кровати. Если бы в Майнкрафте было лекарство. Я выживаю в лесу с одной киркой и двумя кусками хлеба. И как другие. Например, как тут какой-то ютубер, у которого песик такой Рекс, а он вроде зеленый, такая что сделаем, где-то домик построим себе. Докидаем. Кидаем бревнышко. Такой вот простой у нас будет домик. Еще потом оторвем листики и сюда сделаем. Пока я строю дом, я могу поставить камеру на реку. И вы будете смотреть. Вот так вот. Что так все готово. Пока следи за рекой. Так, все, ребята, уже ночь. Я построю свой дом. Я прям не знаю, как я буду в этом доме жить. Когда мне в темноте придется. Чтобы оба меня не видели. Я утром выйду. И все. Ну, вот тут можно типа свет такой. Ну, вот клиперы уже не чувствуют они. Их придут. Хотя костер скрафтить. Ладно. Ну и костер. Угу. Надо было все-таки до костра ставить. Дерево с корой. Там же его как-то надо драть. Какого не получится. Давайте попробуем развести
Так. Угу. Блин. Вот когда ты прогнусь. Так делаем. Ладно, попробуем. Еще именно сейчас убилась. Все. Тут. Все. Горение 24 часа. А побольше так не. Луна. Подожди, а тут выход. Можно сказать, что выход. Скажите, как я куда вещи ложить? Все. Сайт по каналу удобно. Одну. Складываем все вещицы. Цвет вырубаем. Наш шкафчик такой вот мини. И все. Все, я успел. Скоро солнце. Еще не день. Ну, правда, день. Восход, походу. Неудобно было. О, ресурсы. Такая выжимка их. И часто я не знаю, откуда они появились. Реально. Я не знаю, откуда появились. Я реально ничего туда не кидал. Вот я разберусь. Они вообще ничего не задействовали, прикиньте. Так, ребята, я выжил. У меня была игрушка. Все это время. Я ее не задействовал. Это игрушка у меня.
пожалуйста, не делайте это в реальности. Животных убивать нехорошо. И вообще это нельзя делать. Вот утро дерево. Кроватка сейчас будет. Это мы оставим. Добывал я себе, значит, ресурсов. Сейчас я, наверное, этот домик оставлю, кто еще будет выживать. Может, уже чуть-чуть в следующий раз, когда буду выживать во вторую часть. Уже если, конечно, вы наберете. Есть лайк, то есть не во вторую часть. Только если наберете, только завтра. Века. Ты откуда здесь? Так, мне нужно 3 точки. Вот, ребята, костер готов. Чтоб не было пожара, я поставлю его тут. Пожарим пока правильно. Если сейчас с него трезубец выпадет, будет 5 частей или 10. Сразу хотел уже сказать. Я бы не успел такие 17-минутные, части снять. Наверное, я закончу. Да, закончу первую часть. Так. Ночь. Я думаю, буду заканчивать и идти домой. Если наберете 10 лайков или напишите 10 комментариев с просьбой сделать вторую часть, я сниму. Всем пока. Не всем пока. Когда я посплю, тогда уже ролик заканчивается. Ну и идем домой.
А я пока ставлю все эти вещи здесь. И вот эти все игрушечки. Кирку мою с собой я заберу. Вещи, конечно, я тут оставлю. И все специально для выживания взял. Сейчас они мне не пригодятся. И никакие мальчишки не прибегут. Кто-то все не знает. Что я говорил? Да, я говорил. Надеюсь, мальчишки не придут вот эти и не сломают опять то, что я делал. Кстати, ой. Вторая попытка повторить выживание. В первой попытке захотел устроить себе хардкор. Сдалека уже свою терминаторскую базу вижу. И это какой-то... А, нет. Это база. Очень классно, где я эксперименты проводил. Такой подвал мы не трогаем. Ну ладно, зайду через парень вон там. Котики вон безымянные, наверное, уже давно пропали. Зачем тут? Еще этот супер-яйцо, блин. Оно и у меня есть. Так. Давайте вообще я устрою. Ладно, базару Полина на одном еще. Попугайчик. Вот эта горка. Я и сам построил эту горку. Она крутая такая достаточно. Вот. Ой. Так же. Вот тут вот можно плавать. Еще тут такая загвоздка есть. Тут можно дышать кислородом вроде. Круче вот так вот делаешь. И тут вот такая вот штучка еще есть. Где выплывем. Покупался. Мокрая вся одежда. Точно завтра выпущу. Вторую часть все наберете это все. Вот, кстати, я забыл сказать, я сделал батут. Это не батут, а вот это, можно сказать, рейсинка такая. Нажимаем либо, кнопочку. И такой вот батут. Почему-то Полина не хочет, поэтому забираться потом. Видите, что я просто такая маленькая. Ускорение мало. Я надеюсь. Вот. Еще и по этим батутам прыгаю. Надо домой. Пойдем надо разбирать. Вдруг тут Полина играет. Стоп, а где все лошади? И... Так, блин. Ну вот, гуляют. Тут только одной нет. Я не знаю, где она. Ладно. И, ребята, всем пока. Ай! Да, блин. Я забыл, что у меня ковер кусается.